Так, две КДшки у нас готовы. Срок ремонта по ним 5 дней составил. Третья у нас задержалась, потому что нужен распредвал. В общем, есть небольшая задержка по запчастям, ну это буквально там пара дней, может быть, и все сделаем. Так, это у нас АХ белый. Первый, второй, третий, четвертый. Ну вот из 3 моторов, кстати, это самый живой блок. По блоку понятно. Так, коленвал надо будет полирнуть, шейки. Вкладыши коренные меняем. Шатунки по-хорошему тоже бы надо. Так, головки вопросов нет. Масляный насос в отличном состоянии. Распреды, кстати, тоже самые живые из 3 моторов. Полировки, конечно, ему не избежать, но состояние прям неплохое. Так, катализатор посмотрели, целый, разрушений нет. Пока все. Поршневая с белого икса. Классическая схема. Погнали. С Новороссийска готов, пробег 149 тысяч практически. В принципе, по состоянию самый адекватный мотор был. Единственное, что сделали полировку шеек распредвалов и заменили комплект с ПГРМ. Ну, потому что износ был порядка там где-то 30-40%, может быть. А так самый живой мотор. Работает отлично. Уже прокатились пару раз, проверили на течи, всякие нюансы. Все хорошо.